З вами, мої шановні телеглядачі. Сьогодні ми завітали до народного матерського клубу декоративно-прикладного мистецтва, Княжа Скарбниця. І його керівник Ольга Луговська. Сьогодні нам з вами проведе майстер-клас. Пані Ольга, як називається цей вид творчості, яким сьогодні ми будемо, будемо опановувати? Mm -hmm. Це І не Канзаші. Ну, это цветы из лент, можно так назвать. Потому что ну, Канзаши там свое немножко искусство. А здесь, в принципе, то, что я, тот цветочек, который я сейчас делаю, там ничего не нужно запаивать и ничего не нужно серьезно склеивать. В большинстве своем это будет, наверное, работа ниткой иголкой. Так, і ні. сьогодні пані Ольга запропонувала нам показати, як робляться маки, тому що ця квітка, на жаль, можна навіть так сказати, останні роки стала найбільш затребуваною, мабуть, тому що і до 9 травня uh -huh. ми чіпляємо маки, і до 21 червня, і в такі дні траура, це вже як знак. Ну вообще-то маг, он у древних славян был еще и символом, оберегом от злых духов. Поэтому они этот маг тоже делали цветы или живой цветок куда-то там себе крепили в веночек. Или же делали какой-то искусственный цветок и крепили себе там как украшение на голову. Я сделаю маг не тот, который вот на 9 мая с черной серединкой, но обычный такой, как заколочка детская. Ага, це може бути і прикраса для волосся, Конечно. так ми ну, бачимо. Це просто може бути. А, це да, також як прикраса. Да, да? Да, вот так, а це, була, вже... Это, это у мака, це, це вже мені була така імітація мака. І це вже більше мая. на канзаші, так? Похоже. Да, це більше на канзаші, хоча теж так. Тоже что-то среднее между Канзашей и просто... Я кажуть, борщ у каждой мастерины да, різний, да, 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 так да, да, да. и маки у каждой мастерины может быть разными. Что ну, нам, Для, речи, для того, починаем? чтобы сделать вот этот вот мак, я беру капроновую ленту. Вот у меня такая капроновая лента. З неї легше не ніж запросную. Не то, чтобы просто, ну, скажем так, ну попалась мне такая лента, как-то я ее купила, она была недорогая, ну, я подумала, чтобы из нее что-нибудь можно было бы сделать, вот. И как-то мне попросили сделать на заказ маки, а так как я канзаши, честно говоря, ну, не умею этим заниматься, я по-своему вот, вспомнила, как когда-то дочери делала бантики из тех лент капроновых, которые в те времена продавались, такие широкие. Бои. Ну, это были уже пострадианские времена, постсоветские времена, но тогда такого разнообразия товаров, как сейчас, не было. А мне хотелось сделать ей какие-то необычные бантики. И я тогда купила широкую капроновую ленту для бантиков и такие, нанизала ее, чтобы тугенько, вот, чтобы было что-то пышное, и в центр... Тогда мы ездили в гости к родственникам на Западную Украину, и там продавалось очень много цветочков к свадьбе. Меленьких-меленьких цветочков. И я взяла какое-то количество их и сделала несколько видов бантиков разного цвета, и потом цветочки те внутрь прикрепила. Вот я вспомнила то, что я когда-то делала, ну и фактически на основе того сделала вот такие маки ну, на заказ. Вот. Ну, сейчас вот покажу, значит, э, как я его делала. Я брала, значит, вот такую вот капроновую ленту, красную, салатовую взяла. Мне для еще, да, для серединки. Атласную я взяла, тоже она 5, они все по 5 сантиметров шириной. Атласная для листочков. Э, вата мне понадобилась. Также мне понадобился корректор, обычный корректор, э, тоже для серединки, вот такая сетка, ну это тоже чисто мое, потому что я пчеловодством занимаюсь, у меня было, ну, нужно было сделать как-то для мака тычинки. Из чего делать, я вот придумала использовать из старой лицевой защитной сетки и сделать эти тычинки. Я ее, вырезала, я ее вырезала кружочком, середину. да. Вы, вырезала кружочком, а в маках на самых кончиках там еще делают белым цветом. Ну и мне пришла в голову, вот под рукой был корректор, пришла в голову идея взять и вот эту сетку просто корректором краешки О, вот. Арбулак, да, да, вот эти вот краешки покрасить и все. Так, ну вот еще, кусочек, ссорая, еще кусочек да? у меня ткани, которую э, я потом вырежу и на нее основу. Все вот эти вот детали готовые, э, я смогу, значит, приклеить. Ну, наверное, я сначала сделаю заготовки, чтобы сначала, ну, чтобы их все сразу на свечке обпалить, а потом уже, когда они будут готовы, я их начну склеивать. Да. Ну, приблизительно, вот я, когда это делала цветок, я где-то красной ну, ленты использовала 20 сантиметров, но мне кажется, это маловато, поэтому я, наверное, в этот раз отмерю 25 сантиметров. А в принципе, это же не важливо, абсолютно. Да, но это зависит от того, как от, от, того, насколько пышным хоч, хочется видеть этот цветок. Как вы гадаете, такую технику, ну, сдается, она не складна, это может спокойно делать школьники, Ой, да, этом, конечно, ее можно делать, и, в принципе, не обязательно там из лент, можно же цветы делать, я когда-то в юности так делала цветы из ткани. я брала ткань, тонкую и на желатин желатинила ее единственное что у меня для той ткани нужно было сделать какие-то изгибы а для этого нужно было использовать специальный материал специальные инструменты которых у меня в наличии не было и они не продавались в то время и поэтому у меня цветы такие как я бы хотела их видеть не получались и я как-то так вот ну сделала где-то из десяток и так сторонку оставила эту идею. Но сколько тут у нас работа с огнем. Все-таки, да, батьки, здесь... треба, чтобы под вашим руководством, чтобы все это проходило. Так, ну вот серединку, вот серединку зелененькую использовала капроновую ленту. Она у меня ну, кругленькая, чтобы я ее правильно круг сделать, я беру сначала вот так вот, просто напросто. Загинаемо сначала квадрат, Да, квадрат. А потом по краям я его... Обрежу, И оно приблизительно такое что-то круглое будет, оно не обязательно должно вот строго-строго круглым быть, достаточно так вот приблизительно. И потом мы будем его наполнивать ватой, да? Да, да, но я сначала это все опалю на свече, потому что это такая, такой материал капрон, который сильно секется, поэтому я сначала это обрежу все, на свече полю, а потом уже буду собирать. Ну и два листочка. Абсолютно на глазок беру атласную ленту. Вот, ну, приблизительно... 3-4 сантиметра. Да, приблизительно так, чтобы она... Как лепесток где-то удлиненный. Вот, я ее сначала от основной части обрежу. А так легче, до речи, працювати, сделать э, все заготовки и потом их ну, В принципе, если как, как кому удобно, может быть и удобнее так даже заготовки а потом опалить, наверное, так удобнее, да. Сначала как бы один процесс выполняешь, потом другой. Ну и можно вот сейчас приблизительно а так на глазу опаливаться. Конечно, его обязательно надо опаливать. Он секется очень сильно. А вот эти вот що что они есть на листочках, это уже mm. придастся, когда вы на свечи да, да, опалите? Да, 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 когда на свечи, да. Давайте, пока вы вырезаете, я запалю, чтобы швидше процесс А Не так не так просто. О, сначала я палю эти краешки, это легко, в принципе вот быстренько полила и все. Не обязательно даже сильно их там аккуратными. Особенно вот эта серединка там, если она уже там чуть-чуть будет неаккуратная, то ничего страшного нету Но все Оно все равно да, спрячется, рядом, там, да, замена, оно все спрячется, поэтому... Так, это можно пока отложить в сторонку. А вот лепесточки я им хочу придать несколько изогнутую форму и тут я уже смотрела дольше на дня, не так? то чтобы дольше я вот сейчас чуть-чуть его к свече приложила потом быстренько взяла рукой и то место изогнула да ну, я... да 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 потом опять немножко приложила опять и опять ну и так до конца. Если бы мне не нужно было его изгибать, то я бы его сейчас быстро обпалила на пламени свечи, а так приходится уже немножечко дольше работать. Но все равно это занимает каких-то там 2-3 минуты буквально. Ну да. В принципе, если сделать один цветок, то да. Это же не обязательно робити такие маленькие, правильно? Это может быть за великими можно. шаблонами, например. Какой угодно, это uh -huh. все зависит от человека, как он хочет. Можно, хочет большой цветок, ленту большего размера использовать. Или же эту ленту там, серединку, вот когда я буду сшивать, то можно серединку более широкую оставить, тогда и цветок будет казаться больше. Но потом вот я хочу тоже центр такой оставить. Я просто-напросто вот... И над свечой проведу немножко и прижму рукой, ну подогрею как бы над свечой атлас в изогнутом вот этом виде и просто проведу там рукой, чтобы оно хоть немножко и но... подримать и так было? да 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 да, оно уже чуть-чуть вот такой вот изогнутая Думай. форма получилась. Так, интересно, вот такой вышел листочек, он действительно как натуральный. Взагалі дивуєшся, скільки зараз різних технік, люди навіть собі щось там ну, додумають, подивилися в інтернеті да. і додумали десь щось собі. Ви бачите, в інших країнах творчество, видимо, розвивалося дуже серйозно. За ті годы, поки ми жили в Радянському Союзі, наші люди більше працювали, і працювали, і як-то на творчество не оставалось мало времени, випадок. да, його ніхто не замечав. А тут ще с тем, что пришли вот современные технологии, мы можем видеть то, что делают в других странах, в Европе, вообще Япония, Китай, это вообще мастера у них там столько всяких техник, они в основном что-то новое придумывают, необычное, а весь остальной мир потом перехватывает за ними их идеи. Ну и это, можно сказать, тоже одна из их идей. Так, ну свеча нам теперь не понадобится. Ну, давай-то ее может быть вообще. Uh -huh. Так, ну теперь я начну сшивать, беру нить, обычную нить, обычную иглу. Я беру черную нить, просто здесь в процессе работы О, она да, понадобится это. для серединки, поэтому я сразу использую черную. Даже вот сейчас я буду вот этот капрон сшивать, оно все равно не будет видно, поэтому можно черный, не обязательно красный, если кому-то вдруг захочется. Теперь я этот капрон, значит, складываю вдвое, но у меня одна стороночка... Будет чуть-чуть короче другой. Давайте покажемо нашим глядачам. Mm, Ось, ну, так, если оно видно, можем может быть, так, оно будет так, видно, так, что так, одна так. сторона будет короче другої. Как бы два ряда лепестков, типа такого вот. Десь там буквально mm -hmm. на пів сантиметра. Да, где так, где-то так. Тут все-таки, если что работать детям, то треба, чтобы батьки помогли, если это молодой школярі. Наверное, школяри. может быть, не знаю. У меня дочка такие вещи, как-то она ими никогда не интересовалась, потому что, наверное, все это дело я сама... Ну, сама мама робила, да, мама работает. Да, ей было, было неинтересно. Она вообще никаким видом творчества не увлекается. В детстве что-то там пыталась. По чуть-чуть, а сейчас вообще ей ничего из этого не интересно. А сестра ваша Анастасия, мы была також про неї передачи. Mm. Чем она зараз? Вишивка в основному? В основном, да. В основном. Хотя она еще очень любит вязать крючком. Так, И тут на выставке багато речей человек. Да, тут уже, тут уже практически нет ничего. Але экспоновался. Были, были, да. Тут вышивка, тут есть вышивка. Несколько работ її вышивки. Так, але а вот А вот крючком. Нет, таким она не занималась. такое ее как-то еще не увлекло. Да и я тоже не так уже, чтобы слишком много разных видов техник там или новых видов творчества использовала. Тоже как-то чем-то полюбуешься, просто полюбуешься, а чтобы браться там за очень многое, просто я как бы. Ну уже в юности уже начинала, то есть еще до того, как бисером плести, я уже пыталась делать цветочки из ткани, поэтому как ну, как бы вернулась к этому, что ли. Ну, ну просто видите, зараз я же говорю, что последний рек двадцать как угу. больше в моду вошло, и началось, кажется, все-таки с канзаши, началась техника канзаши, она да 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 у нас. Да, Популярную. Ну, стала. я говорю, что именно техникой Канзаши непосредственно, мне как-то такого... Так, именно все эти правила. Так, теперь с кинцем, как так ну, уж прошивать? Да, просто сшиваю их между собой все, кончики. А будем оно вывернуться на лицо сторону? А я, стараюсь, а я стараюсь, чтобы вот лепесточки видно сильно не были, то я их э, стараюсь, ну и кончики, кончики, чтобы сильно не видны были, я их стараюсь спрятать. Загнуты в середину, Да, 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 да. Чтобы они друг другу не мешали. Легунька, Они, в принципе, там, если оно пышный получается цветочек, так они сильно-то и незаметны. А если уже и заметны будут, их можно потом клеем приклеить. Ну вот такой вот получилась заготовка. Так, теперь мы работаем серединку. Да, теперь буду делать серединку. Вот, точно так же, как и ту. Я краешки По здесь... Колу. По кругу, да. степком. Обычным стежком, да. Обметываю. Так, обметала. Теперь в серединку я положу немножко ваты. Объем, чтобы придать. Да, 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 да. Ну, может быть, даже можно меньше. Сейчас посмотрим. И затягиваю. Да, ну тут надо смотреть каждому, как вот он чувствует, сколько ему там. Или вату. Можно синтепон положить внутрь. Можно кусочки э, об, аб, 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 обрезки. Он, значит, продается она ведь да. магазина. Можно обрезки. Тканы, те ты же куста, да, да, использовать. Багато Е, маленький. Клаптики. Ну, вот, затянула. И такая кулька выходит. Mm -hmm. А у а нас я стоит уже после того, как а, вы ее Ну, вшивы. скажем так, у меня-то та плоская получилась вот на этом цветочке из-за того, что я туда положила кусочки тканей. А, то есть они не придали объем особый, поэтому оно плоское. А сюда я положила вату, поэтому оно более выпуклое. Вата придает объем. Uh -huh. А теперь я буду формировать серединку, как я делаю. Я из-под поднизу вот я не обрезала нить, то есть я ну тут и затянула узелок и все. А теперь я ее эту нить значит вытягиваю из-под низу вперед и прокалываю в середину в середину этой получается как бы она у нас пули да шарика вот я несколько раз фактически по кругу через определенное расстояние чтобы это было ровно я делаю так здесь проколола вот ага, сделала ага. теперь Особенно, так. Теперь вот опять из-под низу я взяла с этой стороны опять в серединку напротив, ага. чтобы это было аккуратно, поэтому я стараюсь сделать напротив друг друга. У меня немножечко оно такое Не. цепкое, плотное, да, поэтому приходится таким образом прокалывать. Мне сдается. о чем будет легче. Возможно, делать. вата плотнее, да. И, кстати, вот кусочки ткани, которые вот я вчера, когда делала цветок так заготовку, важко, так? тоже было трудно, да. Но даже еще хуже, чем с ватой. Сколько ну, тут ты еще может сделать? быть висим, так? Да. Я делаю сейчас третью. Третью вот я ее напротив делаю. Серединку я сделала. Теперь уже вид то Да, отрезаю, закрепила. Так, ну и что? Можно дальше? Можно, Сетка. в принципе, прошивать, можно наклей садить. Ну, можно давайте, наверное, чтобы быстрее, так, наверное, наклей. Хотя, а, забыла о сетке. То есть, ну, то есть, тычинки, типа тычинки. Вообще, тычинки можно использовать. Я вот взяла с собой показать, какие есть. Даже готовы продаются. Да, ну если хочется, ну в маке, конечно, должны быть тычинки черные с кончиками ага. белыми. Ну, таких я в продаже не видела. Чисто черные. Ну, я не хочу, как бы, хочется что-то такое и поинтереснее. Можно было бы, в принципе, вместо этой серединки взять, попробовать там. Декилька, там вот 5 -5. такие, да, да, ага. да, взять вот такие, например, и на черном фоне. Ой, А что, можно было бы и так. так уже ну, просто я не практиковала это уже сейчас, так вот рассказываю. Ну, можно можно и так, и так попробовать. Ну, я уже да, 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 да. То есть пока делаешь, майстинь. пока делаешь работу, то тут же приходят какие-то идеи в голову. Ну, сейчас я вырежу такой квадратик, потом с этого квадратика кружочек и покрашу кончики. давайте я пока угу. корректор возьму. Можно допомогти, если доверите, Можно. пофарбовать. Можно. Легенько, так я розумію? Так, так, так. Я акуратно. Можна і не льоге. Треба покласти. Да, так, краще ага. сюди, тому що портиться ага. наша скатерть. Ага. А так, можна а можна і посильніше. А можна сильніше. Добре, ви щось інше робите? Я так добре намазую, я... я по кругу отак вот ага. от да, мазюкала його. Ага. Добре, делай что-то mm -hmm. такое я. Да мне другого же ничего не получается. А Да, я так, вырежу, нет? я вырежу по крайней мере, ну в этот момент кружочек, так. На, на который мы это наклеивать все будем. Добре. Кружочек основку. Тоже по принципу этому вырезаю, за квадратик, а потом. В принципе, у кого нет корректора, это может быть або гуаш, Ну можно другую, да, можно, можно. А вы я знаю, вообще, наклей... что наклей манку. Можно и такое, можно взять нитки, да, какие-то использовать толстые, и потом кончики этих ниток там наклеить, а потом вмакнуть в манку. Uh -huh. Можно и так. То есть там кто как хочет, так, тоже, так, же, и, как так как и придумывает. Я к майстриням погубится. Так. Ага. Вроде бы все, да? Ага. Ну а теперь лепесточки наклеим на эту зеленую основу. А ця зелена тканина нам потрібна для того, щоб потім було за шок репитки. Да, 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 Або... да. да, да. Ага. Вообще специальные продаются там. специальные ткани ага. в магазинах Канзаши, ну в интернет-магазинах ага. Канзаши специальные ткани, которые используют как основу. Ну, так как я этим мало пользуюсь, я таких тканей не покупаю, просто нашла дома кусочки такого материала удобного, и так как мне его надо немного, то пока хватает. Может быть со временем там куплю. Пока хватает то, что есть. По центру кладем. Да-да-да-да-да. Ветку саму. Да. Теперь ситку так черную я разумею. Да. да. Сітку, а потім на неї вже. А, а ще ж у нас листочки ці. Листочки, листочки і я ага. приклею. Спочатку Сначала... верх. Це все, а потім уже. О, приємно мені відчувати, що я долучилася до вашої творчості, щось Тут, допомогла. Трішечки, так, буквально. Так, ага, и сердцевинка. Клей пистолетом пользоваться не умею, поэтому пользуюсь вот такими клеями. Или сшиваю, или же обычно вот таким вот так, и клеем, так его? клеем ага. елем моментом пользуюсь, если кому-то это интересно. Он бесцветный и очень быстро высыхает. И просто момент, залишился, так, Ну да, сами. можно, конечно, и не делать листочки. Это все зависит от того, кому как хочется, кому как нравится. Но я ну, решила так сделать, решила сделать для как бы разнообразия, для того, чтобы вот уже приклеивается им. с самого низу. Да, с под низу, из под низу на вот эту вот основку приклеивается. Можно потом еще вырезать один кружочек. Делают некоторые мастера их два кружочка. Один кружочек основы меньшего размера, другой кружочек большего размера. Но я смотрю по-разному. Если у меня очень много там надо сзади чего-то наклеивать, то я еще один кружочек потом вырезаю. Но я думаю, что в этой ситуации не обязательно это все. Так, в можете? принципе, готово, Сам цветок так? готов, ага. да. А потом уже, как мы хотим дальше, хотим мы сделать... Брошку можно, вот продаются, опять же, такие вот типа брошки кругленькие, есть кругленькие, есть удлиненные в магазинах продаются, можно а булавку, булавку купить, если нет, да, и булавку как-то там нашить. Можно использовать резинки, которые тоже продаются, и просто ту резинку пришить, лучше пришить к цветку. Или же там продаются вот такие вот их называют заготовочки крокодильчиками. То можно его взять и наклеить на этот цветок. Хочется кому-то сделать себе ободок, веночек, тоже такие есть продажи в интернет-магазинах и можно его использовать, на него цветок наклеить один или несколько. Все зависит от это, желания. Да, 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 от желания, кому что нравится. Ну я вот решила приклеить вот это вот, вот этот вот крокодильчик. Я его просто беру. Тоже саженцы. На клей. И так уж потрямо, mm -hmm. он... И все. Ну, некоторые мастера потом еще берут вырезают более широкую ну, большего размера круглую основку и потом еще ее сверху наклеивают ну, вот сейчас вот я сделаю вот так вот приклеиваю и держу давайте покажем так для нашим вот. Троматы буквально там хвилинку так? Да, да. да. А потом они делают еще: вырезают одну основку и наклеивают ее между зубьями, вот этими между одним и вторым зубцем. Для, для чего? Это? Ну, для большей прочности, что ли. Чтобы еще лучше держалась работа. Ну, я не знаю, я думаю, что этого достаточно, в принципе. Тем более, я пользуюсь вот таким вот, как бы, серьезным суперклеем. Вот, а те мастера больше пользуются клеем гель-пистолет. То я думаю, что вот мне этого достаточно. Так, ну, ну, в принципе готово. Хвилин, ну можно еще, чтобы готова. лепесточки вот тут вот немножечко отвисают, можно немножко. Прихватить их. Да-да-да, наклей тоже можно. А вот на яблочко может быть. Ну, тут я думаю, что тут лучше все-таки клей, ага. потому что тут. Ну чтобы она не видно было, да То, якщо б вже якийсь інший був матеріал использовался, ага. не такий капрон, то можна було б бы і. И... Ну, вот. Так, ось маємо таку квітку. І мені приємно, що я також долучилася до роботи майстрині. Дякуємо вам, пані Ольга, за те, що були майстер-клас. Будемо намагатися разом з вами ще вдома робити такі. Цікаві речі. Ну і знову ж таки запрошую, як завжди, наші шановні телеглядачі. Запрошуємо вас до когорти талановитих сіверян. До побачення!